Итак, когда поднимали на подъемник, еще заметил, что направляющие суппорта уже разбиты немного. Сейчас направляющих я как бы еще пока не нашел. У меня есть с правого суппорта заднего, я как-то брал бэушный. Сейчас попробую поменять их, может подойдут, и может мы минимизируем эти стуки. Для этого надо открутить вот ручник, и в принципе суппорт легко снимается. Колодочки в принципе нормально стираются, ровно. Так, и сейчас направляющие. Раз. Направляющие. Два. Сейчас подберем, посмотрим. Попробуем поменять местами, может, чтобы оно меньше стучало. Так, ну, заменить не удалось, так как те еще больше разбиты, чем это. Ну, их вроде местами поменял. Ну, есть. Есть, видите? Да, верхние есть. А нижняя нормальная. Нижняя еще не так разбита. А вот верхняя, видите, разбита. Не знаю, сейчас смазки туда побольше набью. Может получится. Не так будет. Набил я вот такого солидола. Он стойкий к повышенным температурам. В принципе, я его уже добавляю не первый раз. Неплохой. Так, ну, набил. Теперь меньше стало, конечно, но надолго это хватит его непонятно. Насколько его хватит. Ну, вроде практически не болтается. Так, собираем все обратно, пробуем.